Мы вновь укрепляем наши сонастройки, взаимосвязи, сакральной триадой РНЛ-2, Божественным Отцом, Матерью, Дитя, продолжая все глубже, полнее расширять осознание глубины их взаимосвязи, видеть их отражение повсюду и во всем. Так мы еще более глубоко смыкаем небеса и землю, альфа и омега, и раскрываем врата Божественного Сердца. Так мы настраиваемся с скипетром великого Отца державы, причем крестом развития, вознесения развития, единым крестом Христа, истинно нательным крестом, безбрежными покровами Божественной Матери, настраиваемся со всеми сакральными мечами, инструментами Духа, настраиваемся с речным троном, с троичной короной, венцом и орудием нимбом Дитя Христа. И продолжаем также совести проявление, разворот новых матриц пространства и времени, трио сна через ключ ара танграмм, через сакральную ранеогеометрию в 3D-степной материи. Настраиваемся в том 40-м метатрона всеми сакральными ключами и кодами пространства времени. Мы настраиваемся также и на единый алмазный остов, настраиваемся на укрепление связи алмазного колосса и единого Христа. Настраиваемся через него на единую опору проявления, настраиваемся с цитадели духа, с аркристаллическим остовом, глубже объединяя все уровни космосов и настраиваемся в том с выворотом Ра, сферы и преображением ее под Аранео, сферу божественных снов. Настраиваемся в том и сетями всех космических храмов, сетями арктурианского коридора. Настраиваемся на структуру единого Христа и настраиваемся со всеми уровнями кристаллов духа, от алмаза, ралмаза до хрусталя. Настраиваемся на более глубокие шифтки и переплетения цветовых, луновых и плотных слоев сферы божественных снов. Настраиваясь с тем, мы осознаем все материальную вселенную единым телом великого Творца, и в котором также присутствует непрерывное дыхание, подобно как в малом теле сакрального дитя и всего живого. То мы настраиваемся через единый остов со всеми построениями Святого Духа, с единым дыханием Святого Духа, настраиваемся на единый Арнео Тор, Мега Тор и его вывороты. И приветствуем все построения архангелов, архей, настраиваемся с их знаменами, частотами, качествами и аспектами Арнео Духа. И продолжаем в том заменять ара-токи и аспекты на ара-нео. Мы настраиваемся также с дыханиями Меркаба, Меркевик, Меркева, Меркара. Настраиваемся и на новое пространство и времена, выворот, которое сведется энергиями Меркита. Мы также настраиваемся и с дыханием единого тела, настраиваемся с их хранителями единого древа жизни. Приветствуем Арака, радужного змея, единую кундалини рара тела. Продолжаем свести очистку преображений кодов опыта сна. Мы приветствуем, настраиваемся с богами, творцами, основателями, хранителями основ, богами Ранео Олимпа, все обновленные, расширенные Ранео Хрисмета, богини вечности, Тао богами, богиней времени и хранителями странств, и всеми божественными образами Отца и Матери, продолжая раскрывать с ними сотворческие связи. Мы настраиваемся также и с едиными ранеозитями святых Богородиц, учителей Духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, единым космическим братством любви, и крепим единые построения душ в сетях Арапаруки, едином монолите Духа. Мы также приветствуем и управителей Ранео Хаоса, всадников Ара Апокалипсиса, настраиваемся с хранителями трех врат Восхода,
И продолжаем глубже смыкать миры, крепить все огненные мосты, переправы, магистрали восхода и структуры единого маргинального тела Христа. И все глубже сливаясь с Аронео, бытием и сознанием Христа, мы глубже осознаем единство всех и всего, и в том искренне всех и всего великого Бога любовь благодарим. Продолжаю выравнивать через очистки, исцеления те ярности, тела и сознания, центральную ось духа, центральный стержень духа. Мы позволяем божественным силам любви все более глубоко икорить все программы, структуры и токи, разворачивать новые поля жизни и под строгим контролем божественных кураторов и сил любви свести все перемены, выдерживая необходимые параметры. И укрепление стержня духа приводит к проявлению и перемен в мире, мир в проявленном мире, которые идут непрерывно и неустанно, но порой в цикличности проявления мира сна проявляется их более активная или более пассивная фаза. И в том мы настраиваемся с дыханиями ветра перемен, которые вырываются изнутри божественного сердца наружу и, накапливаясь и достигая критической массы в полях тонких и приближенных к плотным слоям тверди, они проявляются обновлением, проявляются через событийность и ведут к проявлению новых этапов божественного плана. И мы, как сотворцы, настраиваемся с этими процессами, с процессами этих перемен и сведем их также через себя. И тема сегодняшней медитации обозначена как ветры перемен. И далее мы принимаем послание хранителей сакрального дитя. Приветствие сакральному дитя в восходе вечном. Цикличность мира сна несет новые события в родясь. И ты в том явлен отчасти режиссером, ну и главным актером, дабы вершить разворот судьба и игровых сценариев. Но порой дитя, когда закипают ярко страсти плоти тела, особенно когда достиг высот развития технологий сна, ты приближаешься к опасной грани разрушения до дна, особенно если дух ослаб и голоса совести не слышно. Ты проживал уже не раз, закручивая времени спирали. Эпоха за эпохой шла, вращая сансара колесо в веках. И Мурию, Атлантиду, Киперборею во времени скрижали, отражены, как пропись опыта взлета духа, и далее краха. Но за завершением одного этапа всегда приходит новый. Дыхание жизни на Святой Земле особо важно сохранить, потому над того дитя представлены особые хранители, что призваны полное саморазрушение предотвратить. Вспомни об истине великого единства, сияющее дитя, и что все хранители, кураторы, боги и ты — часть целого, часть пробужденных душ в телах с ними сотворяют, проводя потоки, коды и программы в твердь до самих основ. Сонастройся со службами хранителей, родное дитя. Итог финала утвержден, но сценарий маршрута того разнятся. В твоих возможностях смягчить восход, легким его делая, и спасти, очистив максимально структуру памяти сна. Благодарим за послание и продолжаем глубже настраиваться со всеми процессами очисток, преображений, проводок всех кодов и токов. И в том продолжаем, очищая, спасать все, что можно очистить, ибо лишь чистая и преображенная огнем любви может трансформироваться и стать частью Аронема сна, а все иллюзорное, ложное, все сгорает и растворяется
возвращаясь в великий исток. И продолжая далее нашу работу, мы настраиваемся, мы принимаем послание управителей командной трио игры, настраиваясь с состоянием единства и взаимодействия с другими фокусами сознания. Приветствие сакральному дитя восходящего рассвете. Божественная суть игры неизменна, умом как ни крути. То взрастить, расширить свет любви, явить новую мечту, дабы с вдохновением творить новые миры, ара мечты. Все, что проживаешь ты во сне, для духа и души лишь игра, в которой учишься сосуществовать качество любви шире. И переходя из два сна борьбы и разделения в трио миры, важно научиться действовать в единстве, взаимодействуя. Узри дитя един, но поделен на души, как свет делен на спектр. И у каждого свои уникальные качества и таланты в божественной игре. Сон трио бытия основан на целостном восприятии мира, в котором каждая частичка собою единая поддерживает. Красота взаимодействия и любовью во взаимопомощи всех «я», когда каждая раскрывает свои таланты, другим помогая. Условно командная игра, где у каждого есть роль своя. Найти и совершенствовать ее во сне — особая красота. В командной игре раскрывается полнее суть единства. В ней полнее ощущаешь себя частью единого сознания. Цвета, переливаясь в многоголосие красок калейдоскопа, являют целую картину, в которой есть единый ты, единая семья. Прими настройки на командную игру «Сияющее дитя». Ты настроишься полнее с матрицами ара, материя и программами нового взаимодействия в триаде дома. Взаимопомощь и поддержка всеми всех — основа трио сна. Благодарим за послание и настраиваемся на программы взаимодействия и укрепления сотворческих связей с душами, которые преследуют единые цели, в отличие от до сна, где стяжали и развивали силу духа, борясь друг с другом в борьбе и противостоянии самим собой. В триосне усилия направлены в одном направлении, в одном векторе, когда усилия многих складываются для достижения общих целей, общего единого блага для всех и всего. Продолжая далее нашу работу, принимаем послание правителей инерции Росна. Приветствие сакральному дитя в огнях Аранео восхода. Божественное утро настает в душе, открыто ярче и полней. Ощущая вновь, ты устремляешься в открытые врата исхода, что отыскал внутри себя, вспомнив Бога среди мира теней. Но мир Росна хоть преображается активно в проявлении, часто будто движется все по тем же рельсам, как и прежде, ибо части энергии еще движутся по кругу перерождения, возвращая души вновь и вновь в прежние до сна одежды. То проявляется инерция, сознание, материя для тебя, дитя. Это есть стремление сохранить текущее состояние повсюду. И то свойство тверди, что позволяет стабильность удержать. А изменить форму может лишь яркое стремление духа. Настройся, божественное дитя, на новые реальности, пласты, в которых правит истинное единство, где дух победил грехи. Силой стремления к новой укрепишь все связи до глубины, приплетая в том полнее ярные у матрицы потоки и вехи. Но что не вдохнет потоки Аранео, не почувствует любовь, того и поглотит инерция угасающего до мира до основы. Если не течет поток сознания, что есть вода, и не горит огонь, все то зачахнет, растворится, дабы начать из нуля
цикл новый. Найди внутри баланс, сияющее дитя, покоя и движения. Так сможешь выйти мягко и легко из вихря инерции росна. В красоте парения в любви, когда свободен дух в доверии. И словно чайка на ветру летишь, ветра, ветра перемен в дыханиях. Благодарим за послание, настраиваемся на потоки вихрей и ветров, перемен, что несут новые состояния, обновления всех полей и слоев самой жизни. И благодарим за возможность осознанного соучастия в том и своими состояниями помогаем преодолеть инерции сна. Продолжая далее нашу работу, принимаем послание святых через Серафима Вырицкого. Велик и свят воистину мир Духа Пресвятого, и все, что в нем и им пропитано до глубины, пресвято все и все, кто чтят живого Бога, что искря жажды в каждом поселяет жизнь. Склони сердечные колени к всему осознанию, пусть восхищение мигом пронизывает естество. Важнее всего на этом свете Бога узнавание, всей многогранности природы замысла Его. Не упусти сей миг в иллюзии побед и поражений, гоняясь за фантазиями будущего на бегах ума, и не касайся даже тени из фантомов прошлого, чтобы не скинуть в бездну молота добра и зла. Пусть Бог живет в тебе всем настоящим мигом, и коли увлекает еще что-то в жизни, только Он. Нет ничего прекраснее соития в любви и силы, и мать с отцом в объятиях стоят, притом. Живая цель, как вектор, правит человеком. Ты только то правление еще при жизни угляди. Стать истинно живым, быть слитым с Богом. Быть слитым с Богом, научиться все любить. Велик и свят момент сакральных откровений, где само время и перекрестие дарует шанс. Скрепим наш золотой союз объятием сердца, живое понимание пронеся по миру, как печать. Благодарим за послание Серафима Вырицкого, благодарим всех святых за дары мудрости, любви, за глубину погружения в божественное сердце. И продолжаем расширять там дыхание любви, а значит все более глубоко сливаться с истинным собой, с великим Богом, его дыхание энергии принося глубины мира мир. И продолжая далее наши работы, принимаем послание птицы матери, настраиваясь с матерью и отцом в триаде орудийного дома. Приветствую, дитя в алмазе ара, что творит в любви. Моя мелодия проста до невозможности для каждого. Представляюсь птицей-матерью, облики разные имею. И в том, что ближе твоему ару сердцу, меня и узнаешь. Какой повсюду звон, то скорости нарастают восходные. В этой кутерьме ты непременно сыщешь много красот. Спешат святые души, успеть бы на брачный пир у Бога. Подготовка к нему занимает немало земного времени. Обнять крылом, укрыв заботы, вот материнская стезя. Но право же разве для того ты проделал весь этот путь? Последнее испытание важно пройти чистым, тотально, один на один перед Богом и без поддержки кураторов. Готовность выверяется по множеству параметров дитя. Не только чистота мыслей, помыслов и сути, но и целей. То, к чему стремится все твое существо, снося преграды. То, что выбрано всеми уровнями и земного, и небесного. Когда расколется раззеркало и посыпятся его осколки, вы взглянете в новое аэрозеркало, а в нем узрите мир. Тот мир, что был всегда внутри тебя и говорил с тобою. Но его голос был тихим, ибо зашумляли суетные мысли. Теперь же разверзаются твердыни роснов, пуская ары.
И то одежды станет невозможным игнорировать, и то однажды станет невозможно игнорировать, дитя. Основные выборы уже провозглашены, идет реализация. А в аэрозеркалах проявится ваша дальнейшая судьба. Благодарим за послание, благодарим за настройки, напутствие Божественной Мать, что является в образе райской птицы. И глубже сливаемся с ней, с ее объятиями в любви великой, видя отражение Матери в сакральной Гае, в единстве с ней сведя единые вывороты и роды, трио-бытие. И на этом можем завершать сегодняшние работы. Мы благодарим все великие силы любви, благодарим всех великих богов, силы Святого Раннего Духа, все сияющие космосы, благодарим всех хранителей канала, Нику, все дарующие сердца. И, крепя все эти раннего поруки, продолжаем далее дарить, любить, расширяя свет любви, великой истины. Аллилуйя, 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 великой любви. И до новых встреч, родные.